Вот и пришла пятница. Здравствуйте, друзья, с вами Вальтер. Сказки на ночь, сказки у камина. Ну что ж, неделька прошла, неделька была, не сказать, чтобы прям легкой, не сказать, чтобы прям супер тяжелой. Работы было много, дел было много. Впереди выходные. Кто-то, конечно, в выходные работает, например, я, но надеюсь, что большинство из вас в выходные все-таки отдыхает. Итак, друзья, опять мир сказок. Несколько минут, когда мы можем отвлечься от повседневных забот и погрузиться в волшебный мир. Иногда в мир страшный, иногда в мир веселый, иногда в мир поучительный, иногда со сказками, где есть начало, середина и конец. А иногда нам попадаются другие истории. Истории, в которых конец стоит в начале. А потом идет начало, середина и повторение конца. Да, бывают и такие сказки и легенды в истории мировой культуры. Давайте сегодня познакомимся с одной из таких сказок. Сказка о горном тролле. В высокой черной скале жил горный тролль. Только раз увидел он солнце и окаменел. Веками лежал он в мрачных горных чертогах и стерег богатство, серебро, золото и драгоценные камни. Своим сиянием груды сокровищ озаряли темные своды, а когда тролль шевелился, раздавался звон золотых монет. Однажды услыхал тролль про небесное золото, солнце, и захотел заполучить его. Не для того, чтобы радоваться его лучам, просто чтобы владеть им, прятать его в своем огромном медном сундуке. И вот как-то ночью вылез тролль из горы и принялся рыскать по ущельям, опрокидывая на ходу каменные глыбы и обломки скал. Рев его раздавался на всю округу. Так тролль искал солнце. Подумать только, как бы оно сверкало в его медном сундуке. Ночь долгая, так что в конце концов он непременно найдет небесное золото. И тролль раскидывал и крушил камни, так что грохот стоял повсюду, и искры сыпались с гор. Далеко-далеко меж горных вершин будто бы что-то блеснуло. Что еще может так сверкать в темноте? Наверное, это и есть солнце, подумал он. Тьфу, да это лишь жалкое озерцо. Нет, так солнце не найдешь, это ясно. Лучше взяться за дело поосновательнее. Но как? И он уселся на вершину горы Ротанутен и задумался. Но и думать оказалось нелегко, не легче, чем найти солнце. Ой, как трудно двенадцатиголовому троллю договориться с самим собой. Какой уж тут покой для размышлений. Головы орут, перебивают друг друга. Одни ссоры да склоки. Да, в ту ночь на Ротанутен была страшная перебранка. Головы плевались так, что слюна летела во все стороны, корчили друг другу рожи и даже бились лбами от злости. Спокойным оставалось только туловище, на котором они сидели. Всю ночь так и проругались. Фу, страсть какая! Будто стучали по жестяному ведру, по стеклу камнем возили, били стенные часы, грохотали отбойные молотки, да и в придачу гнусаво орали коты. Такой стук, визг, рев и шум разносились в темноте. Между тем рассветало. Медленно струясь разливался свет. Солнце согреет и обрадует всех, никого, ничего не забудет. Скорбящих и счастливых, ликующих и трусливых, всех покроет оно своим нежным поцелуем. Лучи солнца не знают ненависти. И вот первая заря восходит над темной горной грядой. Словно отнялись языки у голов. Ужас охватил тролля. В диком страхе бросился он бежать, перепрыгивая горные пики и вершины. Прочь, прочь, быстрее, спрятаться в темноте среди золота и серебра. В бессильной ярости тролль заскрежетал зубами и до крови прикусил свои злые языки. Скрючились грубые пальцы, жилы напряглись, словно стальные дуги.
И тут настигло его солнце. У тролля закружились головы, подкосились ноги, он упал и окаменел. А в это время маленький горный цветок в расщелине распускал свои лепестки с серебристыми каплями росы навстречу новому дню. Далеко внизу, в долине, где светятся маленькие окошки, живет бедный народ. И терзает его страшная нужда. Зима там долгая и суровая, слишком долгая для таких бедных людей. Только снег да ветер, ветер да снег. А наверху, на горе, так высоко, что кружится голова, застыли в камне скалящиеся гримасы. Темными ночами снятся они людям, пугая и угрожая. Вот такая вот норвежская волшебная сказка. Интересная история, да? И что же она может под собой скрывать? Что же в такой облик 12-голового тролля могло превратиться в народной молве? Есть у меня мысль, предположение, или, скажем так, даже фантазия, что, скорее всего, норвежский народ таким образом описывал горные обвалы, которые случались, и грохот камней, которые они слышали в ночи, например, да, который пугал детей. Нужно было как-то объяснить детям, что же происходит, и они сочинили такую историю. Она и поучительная, дабы на определенное место, на определенную гору ходить как можно реже, потому что там случаются обвалы, там живет горный тролль, там страшно. И в то же время она позволяла, когда был сильный шум, пугавший детей, например, объяснить это им каким-то логическим путем, что этот тролль ищет солнце, очередной тролль. Но с восходом солнца настанет тишина, так как тролль окаменеет. И у детей складывалась нормальная логика мира. Все понятно, сейчас шумят, утром шуметь перестанут, ничего страшного нет, мы же на гору не ходим, а к нам тролль не пойдет, ему же нужно солнце и так далее. Вообще, конечно, интересно искать какие-то скрытые смыслы, по-своему объяснять те или иные истории, хотя, конечно, есть там официальное толкование, но мир сказок, мир волшебства, мир легенд, он тем и хорош. То, что вы можете сами найти свое объяснение, найти что-то важное для себя и найти какой-то интересный образ, что вас вдохновит, например, сочинить свою историю. Ну, как-то так, друзья. Сегодня короткая, небольшая совсем история, но, надеюсь, она скрасила ваш пятничный вечер. Желаю вам хороших выходных, хорошего отдыха. Напишите в комментариях слово «тролль», если дослушали до этого момента. И если вам не сложно, подпишитесь на мой Рутуб канал. Там я планирую запустить монетизацию, если у меня, конечно, получится. Потому что на Ютубе, на других площадках у меня практически везде отключили монетизацию видео. А делать ролики это нужно время, а его у меня мало. Чтобы его освобождать, нужно получать за эти ролики хоть какую-то оплату. Если ее нет, то я их делаю только в свободное время от 2 моих работ. Ну что ж, друзья, с вами был Вальтер. Вы слушали «Сказки у камина». Надеюсь, вам нравится этот формат. Доброй ночи.